Поохотимся? Может, в другой раз? Вы слышали? Еще один дух цветения. Тебе встречались интересные смертные? Мне давно нет. Тоскующие души теряют связь с миром. А я? Я не потеряюсь. Рано или поздно все попадают в мир духов, но нашим противникам явно не терпится. Люди считают смерть терпеливой охотницей, но гонится она не за ними. Этот лес бескрайний. Пока идешь, он не закончится. Духи носят маски и не всегда могут их снять. И почему духи вечно разбредаются? Это так утомительно. Рано или поздно душа забывает себя, но я остаюсь рядом. В мире духов так тихо. Приятная перемена. Тима, ты просто милашка. Не знаю, почему от тебя все лезут на стену. Осторожней, Вейн. Фальшивая охотница нарвется на реальные клыки. А, Кассиопея, безыскусная искусительница. Добрый день, меня зовут Ари. Я проведу вас в загробный мир. Я вижу себя. Прощайте, волк и овечка. Скоро еще поиграем. Смертные вечно суетятся. Для них это все так серьезно. Обычно души следуют за мной покорно, а я люблю догонялки. Души не теряют чувство юмора, если оно было. Люди гонятся за смертью и ничего не могут с собой поделать. Вот и прибыли. Повеселимся? Кому по душе догонялки? Я сама дойду. Люди так сопротивляются. Вот потихо. У смертных есть выбор. Следовать за мной или нет? Вот бы послушать все сказки, что обо мне рассказывают. Интересно, каково это? Встретить меня. О, я сегодня рано. Обычно к моему приходу кто-то уже мертв. Покажи мне зубки. Меня догнали. В любой работе главное отдых. Все равно, что гоняться за собственными хвостами. Смертные плохо учатся, но хорошо слушаются. За хвост поймал. Смерть не замкнутый круг. Это всего лишь миг. Жизнь движется быстро, но я еще быстрее. Берегись, если увидишь огонек, не ходи за ним. Я тебя нашла. Обожаю свою работу. Во тьме ты увидишь лисичку. Следуй за ней. Не волнуйся, на следующем этапе я тоже буду. Что хорошего в жизни? Ее так легко забыть. Приветствую, Трэш. Давно пересчитывал души. Надеюсь, теперь ты обретешь покой, Лилия. Души последуют за мной куда угодно. Извини, Тим, я лучше играю в прятки. Ривен, сколько же ты принесла в жертву мечу? С таким тяжелым мечом ты меня не догонишь.
это было весело. Даже духам иногда нужна передышка. Когда есть добыча, появляется охотница. Теперь тебе осталось только забыть. Ух, страшно. Вейн, чтобы охотиться, нужны когти. Души слишком легкие для тяжкой ноши. Я увлеклась погоней. Тут можно обойтись без проводниц. Нужно почаще выбираться из мира духов. Найдешь меня, найдешь и себя. Должно быть, жизнь полна чудес. Отрешись от жизни. Без меня души не найдут свой путь. Я отведу еще одну душу домой. Стоя на месте, покой не найдешь. Мы славно поиграли. Надеюсь, ты найдешь счастье. Твои цепи иллюзорны, трэш. Я знаю, как тяжело уходить. Волк, овечка, давайте играть. Забыть прошлое не так трудно. Надо бежать быстрее. В загробном мире будет веселее. Я не собью тебя с пути. Прикоснись к своей душе. Игры только начинаются. Вот это боевой дух. Бедные несчастные души. Смерть полна жизни. Ты заслуживаешь покой. Лилия, выходи поиграть. Иди, прогуляйся. За кем бы еще погоняться? Смерть — это так просто. Забудь все. Мое любимое занятие. Значит, в догонялке? Какие милашки. Поиграем в догонялки? Ты знаешь, куда идти? Пришло твое время. Пора двигаться дальше. Привет, милые души. Проснись, Лилия! Следуй за лисичкой. Фу, змея! Так проще, правда? Отпусти прошлое. Не потеряйся. Огонь духов. Я укажу дорогу. Души меня зовут. А вот и ты. Ты выдержишь. Давай побегаем. Следуй за мной. И прыг. Отдыхай. Не медли. Догоняй. Шевелись. А-та-та. Поиграем?